Меняешь на новый барабан, либо на старом. Пищит. Пищит страшно. На оригинальном, конечно, барабане, но он старый убитый, писка нету. Но есть решение. То есть не надо ничего там тальком смазывать. Берем просто обычное машинное масло для двигателя. Прокапываем. Вот так вот. И растираем пальцем. Ставим в аппарат. Листочков 20 гоняем. Изображение станет нормальное. И писка больше не будет. Решение феноменальное. Кто бы мог подумать.